Сын, иди дам попробовать, что мать нашедеврила. А ну? Ну и как вкус? Лучше, чем в Макдональдсе. А послевкусие? Вкусно? Привет, друзья! С вами Ух ты Кухня. Вот мы с вами взрослые, все о себе, да и о себе. А как же наши самые любимые члены семьи? Дети. Сегодня детское меню на праздник, которое, я уверена, понравится и взрослым. Ставьте лайки и начнем с десерта. Интересного и вкусного. Понадобится слоеное бездрожжевое тесто. Я его всегда держу в морозилке. Достала, оно растаяло. Стол припыляю мукой. И немножко его раскатываю. Так, чтобы оно осталось таким прямоугольным. Сейчас беру и склеиваю две половинки друг с другом. А вот так. Чуть-чуть внахлёст. И пальчиком прижимаю. Потом беру пиццерезку или нож. И отрезаю вот такие вот треугольники. Какие они у меня ровные получились, да? Не страшно. Эти части перекладываю в сторонку. И также склеиваю с друг дружкой. На елочку похоже. Да, получилось два вот таких вот треугольничка. Берем какую-нибудь шоколадную пасту. У меня нутелла. И щедро смазываем. Побольше, побольше. Сережка, я знаю, что ты у меня любитель. Сейчас будет и вкусно. Красота. Тра-та-та. Берем вторую заготовочку. И сверху накрываем. Беру пергаментную бумагу. Елочка. Наше будущее. Да. Осторожно, прилипло. Перекладываю. Поправляю. Все, что мне здесь не совсем нравится. И беру той же пиццерезкой или ножом, делаю вот такие вот надрезы. И сюда. Не дорезая до середины. Класс! Красота. Осталось только взять эти кусочки и красивенько скрутить. Мы когда-то на канале делились таким рецептом, только он был соленый. Да, идеально подойдет шпинат, сыр, ветчина. Даже с красной рыбкой видела делают. Вкусно получается, так просто. С этой стороны проделываю то же самое. Кручу-верчу. Вкусняшку к чаю хочу. Какая у меня елка получилась. Класс! Ставьте лайки, друзья, за такую простую и вкусную идею. В миску разбиваю одно яйцо. Взбалтываю. Кисточкой смазываю заготовочку. Она даже в сыром виде уже красивая. Уже красиво, да? Да. По желанию сверху можно присыпать кунжутом. Черным, белым, какой любите, даже маком. Я любительница присыпок, поэтому сыплю. Щедро так. Ну, может, это не щедро, все же сыплю. Елку ставлю в духовку, разогретую до 180 градусов на 15-20 минут. Опа. Если есть конвекция, можно ее включить. Нету, обойдемся вверх-вниз. А чайник на огонь. Да, Сережка, а чайник на огонь. Ну что, прошло 20 минут. Я думаю, здесь уже все прекрасно испеклось. Смотрим. Опа! Ух ты! Посмотрите, какая красивая елка получилась. Ты знаешь, Сережка, ты был прав. Нужно было нутеллы больше добавлять. Но это можно исправить. Конечно же, друзья, редчайшие кадры. Месяц лежит плитка шоколада. Аня не хочет ее есть. Как думаете, почему? Потому что она не сладкая. 80% какао. Не смогла ее есть, не нравится мне. Пока елочка горячая, сейчас ее еще вот так вот присыплю шоколадом. Вообще шикарно выглядит. Сережка, как она вкусно пахнет. Ты даже вообще просто ням-ням-ням. Все. Снегом. Даже чай еще остыть не успел, видишь? Насколько все быстро. Будешь такое? Кубик облепихи. Да, как Давай. раз и чаек будет не сильно горячим и полезно. А мне еще и лимончик попался. Ну давай уже, не томи, Сережка. Берем, друзья. Отрываем веточку от новогодней елочки. Вот детям будет это забава. Как это вкусно. Просто, быстро и вкусно. Ну и я тогда. Давай. М-м. Сережка, Вообще классно. ставим елочку на стол и наслаждаемся жизнью.
От этой закуски в восторге будут все, и дети, и взрослые, уж поверьте. Понадобится обычное слоеное тесто. Я его разморозила. Беру стаканчик или рюмочку небольшого диаметра и вырезаю кружочки. Как на пельмени. Да. Эти кусочки можно испечь и использовать для украшения. Выкладываю на противень, застеленный пергаментной бумагой. И со вторым поступаю так же. Каждый кружочек смазываю желтком. Щедро так. И посыпаю сверху. Можно черным кунжутом. Так это печеньки получится. Нет, Сережка, печеньки ты мои. Сейчас увидишь. Можно обычным кунжутом. Я вот так. Ставлю в разогретую до 200 градусов духовку на 10, максимум 15 минут. А я пока займусь фаршем. Да-да, друзья, фаршем. Понадобится граммов 300. У меня здесь больше, я просто буду делать на большую порцию. Луковица одна небольшая, натираю на терке. Можно измельчить в блендере или мелко порезать. Мелко-мелко. К фаршу добавляю соль по вкусу. Черный молотый перец. И сушеный чесночок. Вообще специи можно добавить любые, какие любите. Убираю вилку и с помощью рук хорошо вымешиваю. И отбиваю. Он должен быть таким плотным. Все, готово. Сковородку на огонь. Немного растительного масла. Совсем чуть-чуть, столовая ложка, будет достаточно. Пусть хорошо нагреется, а я за это время сделаю котлетки. Они нам нужны вот такие вот маленькие. По диаметру булочки, чтобы они быстро прожарились. Все. Когда сковородка разогрелась, выкладываю котлетки. Обжариваю с двух сторон примерно по 5 минут. Они тоненькие, поэтому прожариваются очень быстро. Вот так. Все. Слежу за булочками. Они выпекаются очень быстро. Посмотрите, какая красота. Прикольная. Конечно, прикольная, Сережка. Достаю. Пусть себе здесь отдыхают. Когда я вижу, что краешки посветлели, могу перевернуть. Какие румяненькие, а? Ага. Ой, а как вкусно пахнут. Я уже съел. Так сейчас будешь. Че ты? Еще 5 минут. А я пока соус делаю. У меня будет майонез. От гостей остался, поэтому нужно его использовать. И соус сацебели. Все. Домашний. Да, сацебели у меня домашний. Соус готов. Смотрим. Ой, прекрасно. Все, можно доставать на тарелочку. Так уменьшились в размере, как литосики наши. Первая партия готова. Одна небольшая луковица. У меня красная или фиолетовая на тоненькие колечки. Огурчик. У меня такие, знаете, друзья, ядреные. Это хорошо. Васильича рецепт. Вообще класс. Ну и, конечно же, плавленый сыр. Какие бургеры без сыра? Я его так разверну. И на 4 части перережу. Булочки, красавицы, шпажки, красивая тарелка. Так, чтобы мне было здесь удобно. Беру булочку, разрезаю аккуратно пополам. Даже если вот так вот отсоединяется, хорошо. Пусть будет по ее. Соус на одну половинку. Котлетку сюда. Плавленый сырок. Котлетка еще тепленькая, горяченькая. Огурчик. Лук. Эту булочку я тоже смажу немножко соусом. Накрываю сверху. И фиксирую шпажкой. Он даже сочнее, чем в Макдональдсе. Все, друзья, закуска готова. Опа. Ну, поехали дальше. Поехали, Сережка. Так это ж картошка. Ну и что, Сережка, это вкусно. Смотри, вот так вот берешь. Оп. И в рот. Тебе или мне? Мне. Тебе. Беру картофель и хорошо мою. Прямо хорошо, потому что буду запекать с кожурой. Я с этим справилась. Мытый картофель нарезаю на дольки. На 4 части будет в самый раз. Если сильно крупный,
половинку на 3 части. Вода закипела. Выкладываю картофель аккуратно. Добавляю столовую ложку чесночной соли. Немного куркумы, чтобы было желтенькое. И это полезно. Перемешиваю. И с момента закипания отвариваю ровно 5 минут. Чтобы было быстрее. Опа. Когда картофель проварился 5 минут, сливаю. Став. Давай вместе. Давай. Опа. Пусть немножко стечет. Высыпаю на противень. Он у меня застеленный силиконовым ковриком. Распределяю. Немножко сверху поливаю растительным маслом. И посыпаю панировочными сухарями. Они у меня всегда есть в морозилке. Все. Убираю в духовку, разогретую до 200 градусов на 20 минут. Пусть она здесь отдыхает. А мы картошечку достанем? Да, моя красавица. Ух ты, вообще класс. Смотрите, какая красота. Макдональдс отдыхает. Вот это у нас сегодня прям выходной день. Как думаешь, вечерок хватит скоротать? Красотулечка. Опа. Сын, иди дам попробовать, что мать тут сегодня нашедеврила. А ну. Ну и как вкус? Лучше, чем в Макдональдсе? А послевкусие? Вкусно? Все, друзья, благодарим за внимание. Мы обедать, а вам вкусной еды, мирного неба, благодарных мужей, послушных детей, счастья, мудрости и позитива. И благополучия. Да, Крепкую все. двоечку с априкотом. Все спрашивают, а где же Верочка ваша? А Верочка все с котиком старшим. Балдеет, да? Вот так. Мурчит. Хорошо тебе, Вера? Вера. Ты наша зеленоглазая красавица. Хвостом мотыляет. Балдеет, да? Вот так она еще кусаться может. Ты кусаешься? Ох! Чего ты кусаешься? Брось. Брось.